Наши сотрудники входят в состав сводного отряда гарнизона Днепропетровской области, где в городе Днепропетровске с каждого города берут определенное количество личного состава для выезда в Донецкую Луганскую область, для выполнения ряд задач. А именно, каких задач? Это задачи оказания первой помощи населению от Государственной службы чрезвычайных ситуаций. Возобновление водоснабжения, тепла, разбор конструкций. Есть еще у нас такой состав, который выезжает туда постоянно. Это взрывотехники, пиротехнические расчеты. Они выполняют функцию разминирования боеприпасами как на освобожденной территории, так и между двумя территориями, где происходят столкновения. У ну, этого расчета более очень важная задача, и им, так сказать, ну, между двумя огнями выполнять функции разминирования. И делают они там, скажем, не один-два снаряда в день, а ну, сосчитать невозможно около 100-150 снарядов. Сначала ездили каждый заезд по 30 дней. Сейчас за есть 45 дней. Живут они в полевых условиях, как все военнослужащие.